Травы при распаривании попадают в наши дыхательные пути, улучшает настроение, укрепляет носоглотку, также укрепляет наш иммунитет в целом. Травы не только воздействуют хорошо на кожу, делая ее шелковистой и мягкой. Соль, в свою очередь, питает микроэлементами, витаминами и отшелушивает омертвевшую кожу. Соль для ванны с травами – это своего рода прекрасный ритуал и ароматерапия, которая расслабит вас, либо в свою очередь придаст бодрость